Это история про Милли лентяйку, которая увлекалась спиртными напитками. Она была грубовата и безнравственна, но у нее было такое же большое сердце, как у кита. Знаешь, Дживс, я не могу отделаться от ощущения, что я бы лучше относился к этой песне, если бы знал, что означают слова. Я сомневаюсь, сэр. Что означает вот эти ходи-ходи, понятно. Но вот хучи-хучи-хучи... Трудно сказать, сэр. По-моему, это связано с американским словом, означающим спиртные напитки. А хучи, насколько мне известно, это слово эскимосского происхождения. Ты чертовски много знаешь, Дживс. Ты что, все знаешь? Я не все знаю, сэр. Ей приснился шведский король. Он дал ей все, чего она хотела. Это умно, Дживс, правда? Неужели, сэр? Это строчка о короле и о том, чего она хотела. Да, его величество король Густав, кажется, действительно был очень щедр по отношению к молодой девушке. Нет, я имел в виду рифмы. Понимаешь? В общем и в целом. Он подарил ей дом из золота и стали, машину из платины с колесами, усыпанными бриллиантами. Дживс, может, споем вместе? Конечно, сэр. А то одному сложновато. Это должно быть как эхо. Понимаешь? Я пою «Деха-деха-деха», а ты отвечаешь «Холи-холи-холи-холи». Понимаешь? Думаю, да, сэр. Давай попробуем. Я вовсе не хочу критиковать тебя, Дживс. Я знаю, ты стараешься изо всех сил. Спасибо, сэр. Я только думаю, что мы могли бы опустить слово «сэр» в конце строчки. Это, конечно, придает определенный феодальный оттенок, но зачем портить рифму? Хорошо, сэр. Ладно. У Милли было такое же большое сердце, как у кита. Дживс, может, стоит спеть Милли лентяйку голос сэпом? Не стоит петь музыкантам. Кстати, я не слышал о музыкальности сэра Родерика. Но леди Голосэп музыкальна. Это надо учитывать, сэр.